Здесь подложенные дрова на угле не хотят никак разгораться, но дым выталкивается наверх. А в тандыре у нас что произошло? У нас прогорели дрова, остались угли, благодаря тому, что мы выкинули отсюда колосник, который поставлял продавец. И угли у нас здесь будут долго-долго тлеть, обеспечивая хороший прогрев и тандыра, и той снеди, тех явств, продуктов, которые мы подвесим сюда для запекания. Вот с помощью такой кочерги, которая шла в комплекте, мы разровняли угли и затыкаем подачу воздуха с тем, чтобы угли у нас дольше не прогорали. Видите, какое марево прекрасное. Здесь будет очень вкусно. О, у нас подоспели дрова, занялись. И самое время